Автомобиль Ford Scorpio 1991 года рождения. Так, постараюсь не убить здесь ни телефон, ни штатив. Так, что нам для этого понадобится? Перво-наперво нам надо будет зафиксировать машину, чтобы она никуда не уехала, и поднять колесо. Но перед этим необходимо будет свернуть болты крепления колеса. Автомобиль стоит на скорости, ручного тормоза у меня нет из-за отсутствия тросика. Здесь идет болт на 19. Еще не знаю, очень повезет, если все не закончим в этом именно видео. Потому как все же оно грязное. Ага. Болтики прикипели знатно. Еще бы их открутить. Так, возьмем перчаточки. На этот автомобиль направляющие тормозных суппортов стоит у нас в районе 420-450 гривен. Начал искать информацию в интернете. Как говорят люди, у нас сюда вполне нормально подходят направляющие с передних суппортов ВАЗ-21099 стоимостью 79 гривен за комплект на одно колесо. Ух ты ее! Чувствую, придется немножко прерваться в нашем видео, либо эту штуковину тоже увеличить шаг. Да. Здесь бы хорошо себя проявил ударный гайковерт. Так, а что мы сможем здесь придумать? Во-первых, неудобно, слишком близко к колесу находится гайка. Надеюсь, нам поможет металлический ключ, который чуть-чуть позволит нам сделать вынос. Офигеть. Колеса. Может быть, нам ВДшка поможет.
Это да. Не хочу, чтобы видео получилось таким длинным. Не чувствую, я долго и нудно буду только откручивать колеса. Ох, надо что-то думать. Посмотрим, поможет ли нам, если мы немножко прогреем. Места прикрутки гаек. Это что было? Ух ты, помогло. Значит, по следующей технологии работаем дальше. Не хочу я просто голову ломать. Ключи, они в наше время сейчас тоже не сильно дешево стоят. Поэтому как бы желательно все сделать с меньшими потерями. По машине, кстати, будет выходить еще много роликов. Весной я ее планирую подготовить к покраске, полностью перекрасить. Есть. Второй. В общем, начать приводить в божеский вид. Покупал я ее 3 года назад. У нее была неисправность головки блока цилиндров, трещина между клапанами впуска-выпуска 3-4 котла. В принципе, эту неисправность я устранил. Не зная инжектора, полностью перебрал двигатель, настроил его, машина работает, ездит. Откатался на ней где-то уже за 3 года, ну где-то 35-40 тысяч километров. Газа на машине нет. Работает на бензине. Двигатель двухраспредвальный, 8-клапанный, Донс инжектор. Как бы по двигателю у меня нареканий нет. Ходовку за время покупки я не делал. Задние колодки я менял весной прошлого года, в 2020 году. Сейчас посмотрим на их состояние, но думаю, что они, скорее всего, пойдут под замену уже. Так. Я думаю, прогрелась. Да. Если болты закисли, не откручиваются, то ВДшка и небольшой прогрев им поможет. У меня была история, когда я передние колеса снимал, вот там отломалась у меня полностью головка на 19. Ну, это совдеповского набора еще. Взял тут туловскую, пока она вот выживает, не узнала. Сейчас посмотрим.
Кстати, начал я говорить за направляшки, да, купил вазовские. А на ToDrive.ru человек писал то, что они подходят один в один, как бы все нормально работает. Вот сейчас мы проверим. Информации, кстати, по ремонту тормозов на Ford Scorpio нашел очень мало. Вот здесь есть свои заморочки. И, кстати, сейчас посмотрим. Мне просто надо завтра будет срочно выезжать. С таким перекосом и скрипом ездить мне не хочется, поэтому я решил поменять направляйки сейчас. В дальнейшем весной тоже буду полностью переделывать. Ставить опять новые колодки. Есть. Так, последний болт остался. Кому не интересно смотреть сам процесс вот этот открутки, понимаю то, что не очень прикольный, перематывайте просто видео. С монтажом у меня пока плохо, поэтому скорее всего я склею так, как оно будет. Там будем смотреть. Фоновой музыки тоже нет. Ну что ж делать. Читал, что эти болты смазывать нельзя. Как бы они должны вот так вот притягиваться, но, блин, что-то мне так в это не верится. Все-таки разогревчик дает о себе знать. От этого мы никуда не денемся. Что вообще сделано по машине? Поменена левая рулевая тяга, поменен радиатор печки. Он у меня почему-то зараза потек прямо при езде, прямо с температурой 90 градусов и прямо в область ног. Неприятная ситуация была. Теперь машина у меня работает в нормальном температурном режиме. Заменен бензонасос, соответственно поменены фильтра на бензин. Есть. Пару раз хорошо ударился рукой, поэтому правильное решение было одеть перчатки. Ладно, теперь что? Теперь будем поднимать машину. Днище у нее тоже под заварку, поэтому придется пользоваться вот такими вот приспособами. Не хочу продавить кузов. Машину, кстати, купил за $700. Я считаю, то, что за $700 можно взять Жигули, но это гораздо комфортнее и прикольнее. Единственное, что у нее для ремонта запчасти на Жигули есть в любом супермаркете, в одном магазине. Ты пошел и купил все за 1000 гривен, не паришься. Здесь запчасти чуть подороже. Но дело в том, что они и ходят-то получше. И существует много запасных аналогов. У меня начала машина поддергиваться. Тоже видео у меня заснято, только полного результата нет. Изготовление переходной плиты, датчика положения дроссельной заслонки. В общем, мой начал, который уже родной, резистивный, выделываться. Если его даже искать, и где-то ты его и найдешь, то это будет стоить порядка 2300 гривен. Обошелся тоже статьи в интернете. Установка бесконтактного датчика положения дроссельной заслонки от DeoSense Lanos
либо Матис, они одинаковые у них. Он мне обошелся, по-моему, 160 гривен. Это по 2020 году. Изготовление переходной плиты. С ней я очень сильно долбался для того, чтобы выставить начальное напряжение 0,65 вольтов. И кроме переходной плиты я купил еще разъем, чтобы не было такого колхоза с проводкой. Разъем мне обошелся в 45 гривен. В общем, машина стала совершенно по-другому себя вести. Спокойно себя чувствует, нормально ускоряется. Появилась вся потерянная прыть двухлитрового мотора Донсика. 120 коняк. Хороший мотор, простой. Перебрал я его сам. Как бы вопросов таких больших не возникало. Единственное, был вопрос по установке метода РЭМ. Первый раз выставил неправильно, потом пришлось все-таки разбираться дальше. Так что сейчас мы снимем колесо, посмотрим на состояние диска. Еще бы колесо здесь хорошо снялось. Оно тоже может очень сильно прикипеть. Если бы машина была не такая грязная, было бы не так противно с ней работать. Ну это я уже сам не так буду ставить в другом месте. На зиму после снегания. Просто от тормоза я хотел делать уже давно. Но у нас неделька задалась такая снежная. Ремонтировать тормоза не было никакого желания. Так, вот такие вот гайки. Сейчас покажу. Самозажимные. Здесь еще конус крутится. Из-за этого их так легко, тяжело, вернее, сорвать. Резину, кстати, поставил всесезонку. Меня отговаривали, говорят, бери зимнюю. Ну вот снежно было. Довольно-таки нормально на себя вела. Единственное, у меня крутой заезд сильно во двор. Там угол где-то градусов 40. Вот там вот пришлось сильно повычищать его и позасыпать песком с солью. Тогда без проблем машина заехала. Оп. Так, как же его взять так, чтобы не выпачкаться? Пока будем там крутить и работать, не нужно пренебрегать техникой безопасности. Установим себе вот такой вот упорчик. Так, наверное, чтобы сильно много не спускать, установим его на доску. Ага, теперь нам поднимать надо. Ничего. Тоже не бояться, то что машина на тебя грохнется. Колеса в грязи скользкие. Боюсь просто, чтобы не поехало. Хочу какой-то более-менее такой живой упор.
Так, ну вроде надо. Ага. Хрен там нормально. Я потом из-за такого нормального колесо не одену. Вот так вот. Все, опускаем. Пускай стоит на подвеске, а не на домкрате. На заднем рычаге. Все. Теперь можно не бояться то, что оно куда-то выпадет. Так. Хорошо. Сейчас уберу машину со скорости. Посмотрим, как вращается диск. Клинивает ли. Мы стоим на нейтралке. И колесо у нас не вращается. А не, чуть-чуть есть. До дифференциала достает. Так, ладно. Смотрим, что у нас здесь. На диске по всей каемке образовалась вот такая вот рытвина. С одной стороны, с той стороны на ощупь по пальцу нормальная. Сейчас посмотрим, что там по поводу колодок, в котором они состоянии. Так, для того, чтобы нам снять тормозной механизм, нам надо снять вот эту вот верхнюю скобу. Для этого откручиваются два болта направляющих, которые вот они здесь. И она должна сниматься. В принципе, колодки я новые сейчас ставить не буду, я их не заказывал, потому что не знал, в каком они состоянии после всего этого дела. Смазывать тоже буду смазкой Литол 24. Пока ничего такого блатного не покупал, потому что все равно буду менять. Так, вот эта вот штука делала мне, конечно, мозги, блин. Такой ужасный рык при торможении. Блин, буду смотреть. Главное, чтобы колодка сильно не сожралась. Все из-за подклинивания. Вот эти направляющие были изношенные, но я не обратил на это внимания, так как раньше не занимался тормозной системой. Так, приступим. Надеваем перчатки и вперед. Смотрим, какой же тут ключик. А, кстати, сейчас покажу новый направляющий. Вот они, новые направляйки с ВАЗ-21099 с передних суппортов. Посмотрим. Говорят, один в один должны подходить. Так. Ключик. Насколько же тут ключик? На 13. Да. Здесь ключик на 13. Странно. Колесо я вроде тоже снимал. Но эти болтики открутились вообще без проблем. Ну не эти, а этот болтик. Да и этот тоже. Почему же колесо так плохо откручивалось, да? Нехорошие болты крепления. Так, вот эти болты надо сажать на фиксатор резьбы. У них что-то было и тоже написано в мануалах. Так.
И что? Теперь что? Мощной штуковиной мы просто-напросто подбиваем вот эту скобу вверх, по-моему. Забыл себе, блин, монтировку оставить. У меня вторая машина сейчас уехала по работе. Блин, это тяжело снимается. Ну да, по идее снимается, но не так. Сейчас найду какую-нибудь ковырялку. Все это попробую подтянуть вверх. Да, они он зажаты на колодке. Верхний барабан прокручивается вместе с диском. Смотрите, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делайте комментарии. В общем, по этой машине будет много видео. В принципе, снимать буду все, что будет с ней происходить. Так, это скоба, которая распирает колодки. Вот поршень бы чуть-чуть отодвинуть, было бы замечательно. Вообще он вкручивается. Блин, боюсь, чтоб я его потом на место смог поставить. Охренеть. Вот это новые колодки. Ей полностью жопа. И задавленная. Задавленный капец. Чувствую, ребятки, никуда я сегодня машину не выгоню из гаража. Так, и смотрим само то, что мне вот не нравилось, это качество направляющих. Странно, вышло нормально. Боюсь, я просто наебался с фирмой колодок. Колодки проработали у меня год, даже меньше. Палец не подклинивает, нормально все. Теперь, кстати, ключом с болгарки можно вкрутить этот поршень внутрь, для того, чтобы потом можно было поставить на него новые колодки. Так, и также в сравнении с пальцами, которые от ВАЗ 21099. Единственная разница, это вот, сейчас я вам покажу, диаметр вот этого вот болта, но он ни на что не влияет. Как бы так полностью один в один спокойно заходит. И это у этой старой направляющей приличный люфт. У новой фактически люфт отсутствует. То бишь не зря то, что я их купил. Я их все равно поменяю, но без колодок здесь не обойтись. Если та внутренняя у нее осталась еще накладка чуть-чуть, несколько миллиметров, то здесь уже вот металл. Заказывать долго, не знаю, сегодня воскресенье. Попробую где-нибудь раздобыть все-таки колодки.
На этом эта часть видео подходит к концу. Установка будет уже в следующем. По-моему, народ говорит, что ключом от болгарки это дело отлично закручивается. Сейчас попробуем. Да, пропил он вставляется, крутится. Вот по поводу того, как он входит, это уже вопрос следующий. Блять, в эту сторону наоборот выходит. А мне такое не надо. Либо сделаю какую-то стяжку, растяну его здесь. В крайнем случае открою кран, спущу чуть жидкости и впихну его туда. Позже как бы прокачаю тормозную систему. Это будет проще, чем вот это отдувается. Тормозная система у нас на сколько тут ключик идет? Я думал на 8, а тут, наверное, десяток. Попробуем. Десятка. А что, десятка не лезет? Что, на 11? Ничего себе. Большая гаечка. Да. 11. Нихуя себе, блядь. Супер полностью вылез, блин. Откручивайся, собака. Сука, неприятно. Так. Ладно. Палец тормозной полностью раздавило. Опа. Нехорошо. Все. Жидкость я уже спустил. У меня на проваряке там болт должен быть, на который он закручивается. Потом с нее выходит. Короче, гадости я тут в гараже сейчас наделаю. Еще машина осталась. Здесь стоят на прикол. Неизвестно, на сегодня или на долго. Сейчас заодно качество поверхности пальца посмотрим. Тормозного. В принципе, протер его зеркало. Зазубрин, ничего такого нету. Пальчик еще походит. Так, ну посмотрим. В общем, если вам нравится видео такого содержания, или у вас и тоже есть Ford Scorpio, и вы сами его ремонтируете, пишите, давайте советы, потому что я в этом деле начинающий. Но может быть мои видео, которые я вот снимаю, помогут кому-то самостоятельно отремонтировать свою машину. Потому что я знаю то, что старые машины не слишком горят желанием брать на СТО, потому что много с ними проблем. То болты не откручиваются, то еще что-то. Так, сейчас я единственное палец на место поставлю тормозной суппорта. Так, пыльник. Ну бы его нафиг, не хочу его порвать. Родняйку почистим.
Ну да, не так-то уж удобно его туда пихать. Дело в том, что его в резину еще надо запихнуть. И так это делать, чтобы он не выпачкался. Сейчас попробуем без перчаток это делать. Ты куда? Еще и упал, блин. На тебе вообще никакой ни пыли, ничего не должно быть. Чтобы зеркалом герметичность не нарушить. Да. В общем, я склоняюсь к выводу, что причина всей этой гадости, которая у меня получилась, это все-таки качество хреновое тормозных колодок. Блин, его было еще собирать удобно, если бы он не на шланге был. В общем, ребята, это видос фактически первый про машину, которая пойдет в сеть. Если вам интересно, подписывайтесь, комментируйте, пишите, чтобы вам было еще интересно посмотреть. Не прощаемся. Всем пока на сегодня.